Всем привет! Сегодня мы в лесу. У нас здесь ветер, синие тучи, гром иногда гремит. Но хочется обратить внимание на прекрасный лес. Ведь он так прекрасно создан. И создан с возможностью восстанавливаться, как и человек. Как человек может пораниться и через какое-то время рана заживет. Так и лес, если какая-то часть леса будет выжжена, например, или срублена, то через какое-то определенное... Через какое-то определенное время он снова вырастет на этом месте. И это очень поражает.